Всем привет, дорогие друзья, с вами Гаяне, и я рада вас приветствовать на моем канале, где мы вместе изучаем французский язык. Как видите, сегодня я снимаю немного в походных условиях, нету со мной профессионального света, но надеюсь, картинка не будет размытой. В любом случае, вы мне это простите. Как вы видите, сегодня у нас разбор интервью знаменитого и многим любимого актера, комедийного актера Луи де Фюнеса. Но перед тем, как перейти к разбору, скажу несколько объявлений. Для начала, кто следит за моим каналом, вы знаете, что в конце прошлого года я сделала запуск своего первого курса «Французский по фильмам», где берутся разные отрывки из французских кинофильмов, и под них я сделала различные задания. Курс первым делом нацелен на то, чтобы улучшить понимание на слух. Ну, то есть принцип работы приблизительно как в разборе интервью, плюс очень много разных заданий. Так вот, первый поток уже завершился. Если кому интересно, отзывы находятся в моем инстаграме. Кстати, подписывайтесь. Отзывы участников, которые прошли курс. И в скором времени я буду делать и второй поток этого же самого курса. Поэтому, если вы хотели бы в нем поучаствовать, ну или хотели хотя бы быть в курсе, когда будет запуск, то можете оставить свою заявку по ссылке, которая находится в описании в инфобоксе. Ну а мы переходим на разбор интервью Луи де Фюнеса. Это тот персонаж, о котором многие писали в Телеграме. Если что, тоже маленькое объявление. Если вы хотите разбор интервью, либо рубрика «Читаем вместе», когда мы читаем разные произведения на французском, если вы хотите предложить своего персонажа, то чтобы я не растеряла все ваши предложения, все запросы нужно писать в мой Телеграм. Я там сделала специальное закрепленное сообщение, ссылка тоже в описании. И можем приступить к разбору. Давайте, как всегда, полностью прослушаем фрагмент, а потом будем поэтапно разбирать. Перед тем, как начать, сразу же скажу, во-первых, Луи де Фюнес говорит очень быстро и заглатывает звуки. Это во-первых. Во-вторых, запись сделана в 70-х годах, как вы видите, и, конечно, в те годы звук был не ахти. Да? И вы понимаете, тут как бы двойная проблема. Во-первых, не очень качественный звук. Во-вторых, Луи де Фюнес, который говорит, ну, очень быстро. Вы сами это заметите. Итак, я вас морально подготовила. Поехали. Que vous pouvez vous promener maintenant dans la rue, aller au magasin, où que ce soit, facilement. Non. Et si vous le faites, est-ce que les gens vous parlent, bien sûr? Oui, mais c'est toujours très très gentil. J'ai jamais eu... Je sais, une fois, il y a un bonhomme qui... Ah ben, dis donc. Il m'a dit, dis donc, toi, t'es mieux comme ça qu'à l'écran. Parce qu'à l'écran, on demande tarte, une chose comme ça. Il y a longtemps, mais enfin, ça fait plaisir. Ça ne vous gêne pas que les gens Non, mais ça m'empêche de voir les vitrines, ça m'empêche d'aller au magasin, ça m'empêche d'acheter des choses, et je le faisais, j'adorais ça, aller me balader toute la journée. J'allais par exemple au bazar de l'hôtel de ville, je fouillais toute la journée, je revenais à pied rue de Monceau, ça fait des kilométrages. Ça maintenant je le ferai plus. Je me demande. Et c'est plutôt là-dedans. Je me disais, il y a des gens qui sont là, je vais pouvoir regarder. C'est là-dedans qu'il tourne le cinéma, parce que Bourvil se promenait, et bien peu de gens le reconnaissaient. Michel Morgan se promène, elle me dit, moi je me rends invisible. Et si vous pensez qu'on ne vous voit pas plus. C'est drôle, les gens ne vous voient pas non plus. On est invisible, on devient vraiment invisible. Est-ce que vous tentez de fuir quand ça arrive, quand les gens vous reconnaissent? Je prends des rues, Oui. Ça dépend comment moi je n'admets pas, parce que j'ai vu des acteurs mal répondre souvent, quelques fois dans ma vie, un ou deux, mal répondre à des gens qui viennent leur dire de gentillesse, leur demander un autographe, une violence, une grossièreté, et j'ai horreur de ça. Mais il y a des jours où on n'est pas disposé. Eh bien ce jour-là, je reste chez moi. Vous ne sortez pas? Non, je reste... Et ou alors je prends une petite truc, je fiche le camp, mais je ne suis jamais incorrect. Ou alors on change de métier carrément. Ah ben voilà, ça fait partie du métier, ça. Ou alors on n'a qu'à pas sortir. Вот такой фрагмент. Ну что, давайте начнем разбирать поэтапно, фраза за фразой. Est-ce que vous pouvez vous promener maintenant dans la rue, aller au magasin, où que ce soit, facilement? Non. Est-ce que vous pouvez vous promener maintenant dans la rue? Aller au magasin où que ce soit facilement. И еще раз, est-ce que vous pouvez vous promener maintenant dans la rue? Можете ли вы сейчас прогуливаться по улице? Да? Глагол se promener, это прогуливаться, соответственно, в спряжении. Est-ce que vous pouvez vous promener? Прогуливаться maintenant dans la rue, по улице. Aller au magasin, идти в магазины, où que ce soit facilement.
куда бы то ни было с легкостью. То есть ходить по магазинам, либо куда бы то ни было ходить facilement, с легкостью. Хочу, чтобы вы уже обратили внимание на выражение où que ce soit. Это можно запомнить целостно. Это куда бы то ни было, либо где бы то ни было. Во французском это одна и та же фраза. Où que ce soit. Где бы то ни было. Или куда бы то ни было. Ну и Луи де Фюнес отвечает non, non. Нет, не могу я ходить où que ce soit. Куда бы то ни было, не могу ходить facilement, с легкостью. Еще раз. Est-ce que vous pouvez vous promener maintenant dans la rue, aller au magasin, où que ce soit, facilement? Non. Si vous le faites, est-ce que les gens vous parlent, bien sûr? Oui, mais c'est toujours très très gentil. J'ai jamais eu. Si vous le faites, est-ce que les gens vous parlent? Продолжает журналист. И если вы это делаете, люди с вами говорят? Si vous le faites, est-ce que les gens vous parlent? И Луи де Фюнес начинает отвечать. Oui, mais c'est toujours très très gentil. Да, но всегда все происходит очень любезно. Oui, mais c'est toujours très très gentil. Да, давайте еще раз. Vous pouvez vous promener maintenant dans la rue, aller au magasin, où que ce soit, facilement. Non. Si vous le faites, est-ce que les gens vous parlent, bien sûr? Oui, mais c'est toujours très très gentil. J'ai jamais eu. Je sais, une fois, il y a un bonhomme qui... Ah ben, dis donc. Et il m'a dit, dis donc, toi, t'es mieux comme ça qu'à l'écran. Parce qu'à l'écran, on demande tarte, une chose comme ça. Вот, давайте разбираться. Итак, он говорит oui, mais c'est toujours très très gentil. Да, но всегда все происходит очень любезно. Дальше он начинает как бы думать, говорит j'ai vu, и потом j'ai vu une fois un vagabond qui m'a dit. Один раз я увидел бродягу, un vagabond, qui m'a dit, который мне сказал, ah ben, dis donc, t'es mieux comme ça qu'à l'écran. Надо же, dis donc, такие, вот это французское, вы, наверное, если смотрите телевидение французское или живете с франкофонами, это вы слышите часто, dis donc, надо же, t'es mieux comme ça qu'à l'écran, а ты вот в жизни лучше, чем на экране. И дальше давайте еще раз прослушаем. Une fois, il y a un bonhomme qui... Ah ben, dis donc, et il m'a dit, dis donc, toi, t'es mieux comme ça qu'à l'écran, parce qu'à l'écran, on demande tarte, une chose comme ça. Parce qu'à l'écran, t'es tarte, une chose comme ça. Это то, что услышала я. Ну, скорее всего, я надеюсь, я не ошибаюсь. Parce qu'à l'écran, t'es tarte. Слово tarte, наверное, многие из вас знают, это как пирог, ягодный пирог, да? Ягодный торт, ну, скорее пирог, да? Но также тарт означает глуповатый человек, неповоротливый, уродливый. Есть у этого слова такое значение, тарт. То есть ему этот вагабон сказал, да, ничего себе, ты в жизни даже ничего, потому что на экране выглядишь полным идиотом, да? Это смысл, который хотел передать Луи де Фюнес. Причем слово вагабон он произносит очень так смазанно. Давайте еще раз прослушаем. Je sais, une fois, il y a un bonhomme qui... Ah ben, dis donc. Et il m'a dit, dis donc, toi, t'es mieux comme ça qu'à l'écran, parce qu'à l'écran, on demande tarte, une chose comme ça. Il y a longtemps, mais enfin, ça fait plaisir. Ça ne vous gêne pas? C'était un enfant. Ну и дальше он смеется, добавляет, mais en même temps, ça fait plaisir. Ну, вместе с этим очень приятно такое услышать, oui. Mais en même temps, ça fait plaisir. В общем, приятно, забавно это. И журналист спрашивает, ça vous gêne pas? Это вас не смущает, да? Глагол gêner – это смущать. Например, tu me gênes. Ты меня смущаешь, ты меня вгоняешь в краску, мы говорим, да? Ça ne me gêne pas. Меня это никак не смущает, не мешает мне никак, да? Donc, ça vous gêne. Это вас как-то стесняет, смущает, oui? Il y a longtemps, mais enfin, ça fait plaisir. Ça ne vous gêne pas? C'était un enfant. Non, mais ça m'empêche de voir les vitrines. Ça m'empêche d'aller au magasin, ça m'empêche d'acheter des choses, et je le faisais, j'adorais ça. Non, mais ça m'empêche de voir les vitrines, говорит Луи де Фюнес. То есть он спрашивает, ça vous gêne pas, это вас не смущает никак? Non, mais ça m'empêche de voir les vitrines. Нет, но это мешает мне смотреть на витрины, смотреть в магазинах, да? Ça m'empêche de voir les vitrines. Это мешает мне ходить по магазинам, можно так перевести. Empêcher de faire quelque chose – это мешать что-то делать. И хочу, чтобы вы обратили уже внимание. Есть глагол déranger quelqu'un. Мешать кому-то. Например, arrête de crier, tu me déranges. Прекрати кричать, ты мешаешь мне. Да? А есть глагол empêcher de faire quelque chose. Этот глагол употребляется в основном с глаголами. И когда вы хотите сказать мешать что-то делать,
тогда вы скажете «tu m'empêches de dormir», «ты мешаешь мне спать». То есть после «мешать» мы ставим глагол, да, и тогда употребляем «empêcher». Et Louis de Funès nous dit «ça m'empêche de voir les vitrines». Это мешает мне смотреть витрины, если дословно, то есть ходить по магазинам, рассматривать продукты, да. «Ça m'empêche d'aller au magasin», говорит он дальше. Это мешает мне ходить по магазинам. «Et ça m'empêche d'acheter des choses». И это мешает мне покупать вещи. «Et je le faisais, j'adorais ça». А раньше я это делал, и я всегда это обожал делать. Да? Je le faisais, j'adorais ça. Говорит он je le faisais, j'adorais в imparfait, в описательном времени прошедшем, да, потому что он делал это постоянно. Давайте еще раз прослушаем его ответ. Longtemps, mais enfin, ça fait plaisir. Ça ne vous gêne pas que les gens Non, mais ça m'empêche de voir les vitrines, ça m'empêche d'aller au magasin, ça m'empêche d'acheter des choses, et je le faisais, j'adorais ça. Aller me balader toute la journée, j'allais par exemple pas à l'hôtel de ville, je fouillais toute la journée, je revenais à pied rue de Monceau, ça fait des kilométrages. Aller me balader toute la journée. Наверное, эта фраза вам будет понятна. Значит, он говорит «j'adorais ça», я обожал, да, ходить по магазинам. Aller me balader toute la journée, ходить, прогуливаться весь день. Да? Глагол se balader – это прогуливаться. Да? То есть ходить, прогуливаться весь день – это то, что он тоже обожал делать. J'achetais des choses et je le faisais, j'adorais ça. Aller me balader toute la journée, j'allais par exemple pas à l'hôtel de ville, je fouillais toute la journée, je revenais à pied rue de Monceau, ça fait des kilométrages. Дальше он говорит «j'allais par exemple». Я дальше не слышу. Там здесь звук «с», но не могу догадаться. Может быть, он говорит «j'allais par exemple passer» или что-то, или «par». В общем, «j'allais par exemple à l'hôtel de ville». Пусть будет так, но если вы услышите, что он именно там произносит, обязательно напишите. Дальше «je fouillais toute la journée». Я копался весь день. Глагол «fouiller» — это вообще копаться. Например, это можно употребить «ne fouille pas dans mes affaires». Не ройся в моих вещах, да? не копайся, не ройся в моих вещах, мы говорим, да? Но когда мы говорим fouiller dans les rues, это значит сновать по улицам, да? Ходить там туда-сюда, прогуливаться в каком-то контексте, да? И он говорит je fouillais toute la journée, то есть я шел до hôtel de ville, потом туда-сюда ходил, весь день сновал. Je revenais à pied rue de Monceau. Я пешком возвращался через улицу Монсо, ça fait des kilométrages. Это много километров, да? Пробег был большой у меня в день, да? То есть он хочет сказать, что он любил гулять, прогуливаться по улицам, сновать туда-сюда, да? Je fouillais toute la journée. Все это он тоже описывает в imparfait, да? Как повторяющиеся действия. Давайте еще раз прослушаем. Au magasin, ça m'empêche d'acheter des choses et je le faisais, j'adorais ça. Aller me balader toute la journée, j'allais par exemple pas à l'hôtel de ville, je fouillais toute la journée, je revenais à pied rue de Monceau, ça fait des kilométrages. Ça maintenant je le ferai plus. Ça maintenant je ne le fais plus. А вот это я уже сейчас больше не делаю. Дословно, да? Ça maintenant, это сейчас, je ne le fais plus. Я этого больше не делаю. Ну, то есть уже больше не гуляет по городу. Je me demande. Et c'est plutôt là-dedans. Je me disais, il y a des gens qui sont là, je vais pouvoir regarder. C'est là-dedans qui tourne le cinéma. Et c'est plutôt là-dedans, говорит он. И проблема это скорее здесь, да? И проблема скорее в голове. Et c'est plutôt là-dedans, вон там внутри. Je me disais, il y a des gens, ils sont là, bon, ils vont regarder. Я говорил себе, да, je me disais, там же люди есть, oui, des gens, ils sont là, люди, они же там, bon, ils vont regarder, они будут на меня смотреть, то есть Луи де Фюнес признает, что проблема в его восприятии, да, что он как-то заранее себя настраивает на то, что все будут на него смотреть. Еще раз. Je me demande. Et c'est plutôt là-dedans. Je me disais, il y a des gens qui sont là, je vais pouvoir regarder. C'est là-dedans qui tourne le cinéma. Parce que Bourvil se promenait et bien peu de gens le connaissaient. Donc, c'est plutôt là-dedans, говорит он, это скорее в голове у меня. C'est là-dedans qu'il tourne le cinéma. Это вон там вот у меня свой собственный фильм крутится, да, я то есть себе представляю какие-то вещи, oui, c'est là-dedans qu'il tourne le cinéma, parce que Bourvil se promenait, говорит он. Bourvil — это, если что, французский актер, который играл с Луи де Фюнесом в фильме «La Grande Vadrouille», «Большая прогулка». Наверное, вот если даже вы имя его не знаете, то визуально вы его видели.
помните. Parce que Bourvil se promenait, bien peu de gens le reconnaissaient. Потому что Bourvil прогуливался, и очень мало людей, bien peu de gens, bien тут выступает словом усилением, оно не переводится как хорошо. Это усиление, очень мало людей, bien peu de gens le reconnaissaient, его узнавали. То есть Bourvil спокойно прогуливался по улице, и люди его особо даже не узнавали. Глагол reconnaître quelqu'un означает узнавать кого-то. А если вы скажете reconnaître quelque chose, это признавать что-то. Например, je reconnais mon erreur. Я признаю свою ошибку. И je reconnais cet acteur. Я узнаю этого актера. Окей? Давайте еще раз прослушаем. Là-dedans qui tourne le cinéma. Parce que Bourvil se promenait et bien peu de gens le reconnaissaient. Michel Morgan se promène, elle me dit, moi je me rends invisible. Michel Morgan se promène et elle me dit, moi je me rends invisible. Michel Morgan прогуливается, это тоже актриса французская. Michel Morgan se promène et elle me dit, и она мне говорит, moi je me rends invisible, а вот я делаю себя невидимой. Да? Глагол rendre – это не только возвращать, как, наверное, многие знают из вас это значение. Rendre и прилагательный аджектив – это означает делать каким-то. Например, tu me rends heureuse, ты меня делаешь какой? Счастливой. А se rendre – это делать себя каким-то. И когда я говорю je me rends invisible, я делаю себя невидимой. Да? Или je me rends heureuse, я сама себя делаю счастливой. Да? То есть глагол rendre может употребляться с прилагательным. Дальше это означает делать каким-то. Okay? То есть Мишель Морган говорит moi je me rends invisible, а Мишель Морган говорит я делаю сама себя невидимой. C'est là-dedans qui tourne le cinéma. Parce que Bourvil se promenait et bien peu de gens le reconnaissaient. Michel Morgan se promène, elle me dit, moi je me rends invisible. Et si vous pensez qu'on ne vous voit pas plus, c'est drôle, les gens ne vous voient pas non plus. Et si vous pensez qu'on ne vous voit plus, c'est drôle, mais les gens ne vous voient pas non plus. И если вы думаете, что вас не видят больше, это весьма забавно, но люди вас больше и правда не видят. То есть самовнушение, да, если человек прогуливается с полной уверенностью, что его никто не видит, значит так и получается, что его особо никто и не замечает. Вот смысл. Et si vous pensez qu'on ne vous voit plus, c'est drôle, mais les gens ne vous voient pas non plus. Et si vous pensez qu'on ne vous voit pas plus, c'est drôle, les gens ne vous voient pas non plus. On est invisible, on devient vraiment invisible. On est invisible, on devient vraiment invisible. Да? Мы невидимы, мы становимся и правда невидимыми. Вот его основная мысль. Следующий вопрос журналиста. Et moi je suis toujours inquiet, alors on ne voit que ça d'un seul coup. Est-ce que vous tentez de fuir quand ça arrive, quand les gens vous reconnaissent? Je prends des rues, des... Est-ce que vous tentez de fuir quand ça arrive, quand les gens vous reconnaissent? Est-ce que vous tentez de fuir? Пытаетесь ли вы сбежать? Глагол tenter – это синоним глагола essayer частично. Да? Tenter de faire quelque chose, пытаться. Essayer de faire quelque chose, пытаться. Est-ce que vous tentez de fuir? Пытаетесь ли вы сбежать? Fuir – сбегать. Да? Quand ça arrive, когда такое случается, да? Когда люди вас узнают. Quand les gens vous reconnaissent, вот она добавляет, да? Когда люди вас узнают. Est-ce que vous tentez de fuir quand ça arrive, quand les gens vous reconnaissent? Je prends des rues, ça dépend comment moi je n'admets pas, parce que j'ai vu des acteurs mal répondre souvent, quelquefois dans ma vie, un ou deux, mal répondre à des gens qui viennent leur dire gentillesse, leur demander un autographe, une violence, une grossièreté, et j'ai horreur de ça. Вот это для меня было самым тяжелым отрывком, прописать, да, его ответ. В общем, смысл, думаю, многим из вас понятен, но если разбить по словам, весьма сложно. Давайте еще раз прослушаем его, и тогда я вам предложу то, что услышала я. Tentez de fuir quand ça arrive, quand les gens vous reconnaissent? Je prends des rues, ça dépend comment moi je n'admets pas, parce que j'ai vu des acteurs mal répondre souvent, quelquefois dans ma vie, un ou deux, mal répondre à des gens qui viennent leur dire gentillesse, leur demander un autographe, une violence, une grossièreté, et j'ai horreur de ça. Mais il y a... Итак,
Oui, la question encore une fois. Est-ce que vous tentez de fuir quand ça arrive, quand les gens vous reconnaissent? Вы пытаетесь бежать, когда такое происходит, когда люди вас узнают на улицах? Je prends des rues, ça dépend. Я перехожу на другие улицы, да, я беру улицы, хочет он сказать, да. Je prends des rues, bah, ça dépend. Ну, это, конечно, зависит. Moi, je n'admets pas quand я не допускаю того, когда, то есть у него обрывается речь. Вообще, у Луи де Фюнеса такая речь, я слушала его другие интервью, он говорит очень быстро, и есть категория людей, у которых слова опережают мысли. Вот Луи де Фюнес как раз к ним относится. Вот сейчас это живой пример. Donc, je prends des rues, ça dépend. Moi, je n'admets pas quand. Я никогда не позволяю того, когда. Parce que j'ai vu des acteurs mal répondre. Souvent, bon, quelquefois dans la vie, un ou deux, mal répondre à des gens qui viennent gentiment leur demander un autographe. Это то, что я услышала и записала. Давайте полностью еще раз переведем. Итак, я беру какие-то улицы, ну это зависит от того, как. Я никогда не позволяю, когда, потому что я видел как-то актеров, которые плохо часто отвечают, ну, pas souvent, ну, не так уж прямо часто, quelquefois un ou deux, ну, пару раз такое было, один или два, dans ma vie, в жизни моей, да, что я такое видел, mal répondre à des gens qui viennent gentiment leur demander autographe. И вот, я видел, как они плохо, mal répondre, ну, нелюбезно, грубо отвечали людям, которые, qui viennent gentiment, которые по-доброму приходят у них попросить автограф. Это то, что я услышала, да. Давайте еще раз. Est-ce que vous tentez de fuir quand ça arrive, quand les gens vous reconnaissent? Je prends des rues, ça dépend. Moi, je n'admets pas, parce que j'ai vu des acteurs mal répondre souvent, quelquefois dans ma vie, un ou deux, mal répondre à des gens qui viennent leur dire gentillesse, leur demander un autographe, une violence, une grossièreté, et j'ai horreur de ça. Oh, дальше он говорит, cette violence et cette grossièreté, j'ai horreur de ça. Это как бы violence, жестокость, грубость, да, grossièreté. Вот violence это более такая именно резкость, да, какой-то. Вообще слово violence это еще и насилие, но явно он имеет в виду тут не насилие, но я хочу, чтобы вы поняли разницу, да, la violence это вот именно как насильственная грубость, да, а grossièreté это грубость больше на словах, скажем так, да, то есть он говорит такая вот жестокость и грубость, j'ai horreur de ça. Если вы не знали этого выражения, я советую вам его записать, avoir horreur de quelque chose, это терпеть не могу что-то, да, вот это наш эквивалент. Например, j'ai horreur des insectes. Терпеть не могу насекомых. Вы знаете, что horreur это как хоррор, да, в русском вы знаете, то есть это одновременно вы не любите и испытываете страх какой-то, да. Какая разница между détester и avoir peur, да? Détester ненавидеть, avoir peur бояться, а avoir horreur de quelque chose это вот одновременно и не любить и какой-то страх испытывать, да? Donc j'ai horreur de ça, я терпеть этого не могу. Qui viennent leur dire gentillesse, leur demander un autographe, une violence, une grossièreté, et j'ai horreur de ça. Mais il y a des jours où on n'est pas disposé. Eh bien ce jour-là, je reste chez moi. Mais il y a des jours où on n'est pas disposé. Но есть дни, когда мы не в духе. Il y a des jours où on n'est pas disposé. Ну, как бы, être disposé, это быть настроенным на разговор, быть в духе, да, вот. И он говорит, il y a des jours où on n'est pas disposé, et ces jours-là, je reste chez moi. И вот в такие дни, et ces jours-là, je reste chez moi. Я остаюсь дома, говорит он. Grossièreté, et j'ai horreur de ça. Mais il y a des jours où on n'est pas disposé. Eh bien ce jour-là, je reste chez moi. Vous ne sortez pas? Non, je reste chez moi. Vous sortez pas, спрашивает она, да? Вы вообще не выходите, да, в те дни, когда вы не настроены со всеми общаться? Mais il y a des jours où on n'est pas disposé. Eh bien ce jour-là, je reste chez moi. Vous ne sortez pas? Non, je reste chez moi. Et ou alors je prends une petite rue, je fiche le camp, mais je ne suis jamais incorrect. Ou alors on change de métier. Vous sortez pas, вы вообще не выходите. Ou alors je prends une petite rue, ну или же я на какую-то улочку там маленькую выхожу, незаметную, да, je fiche le camp, я так быстренько сваливаю. Выражение ficher le camp это проваливать, да, но если так
уже прямо перевести, ну как бы он такой, ну я быстренько там мотаю удочки, да, je fiche le camp, mais je ne suis jamais incorrect, но я никогда не веду себя некорректно с людьми, да, то есть если я не в духе, даже если нужно выйти, я так быренько выхожу, да, там по улочке быренько пробегаю, но я никогда не веду себя грубо с людьми. Non, et ou alors je prends une petite rue, je fiche le camp, mais je ne suis jamais incorrect. Ou alors on change de métier carrément. Ou alors on change de métier carrément, говорит журналист, или же нам полностью нужно поменять свою профессию, да? Ou alors on change de métier carrément. Выражение carrément это вот как бы под корню, да, окончательно, да? Вот. Или же нужно просто полностью менять профессию, не работать в этой сфере. Non, et ou alors je prends une petite rue, je fiche le camp, mais je ne suis jamais incorrect. Ou alors on change de métier carrément. Ah ben voilà, ça fait partie du métier, ça. Ou alors on n'a qu'à pas sortir. Его последняя фраза. Eh ben voilà, да, вот как раз хорошо вы сказали, да, что нужно или не работать в этой сфере вообще, да. Eh ben voilà, ça fait partie du métier. Это же является частью нашей профессии. Выражение faire partie de quelque chose, быть частью чего-то. Ну и, соответственно, ça fait partie du métier, это же часть нашей профессии, говорит он. И последняя фраза тоже, кстати, интересная. On change de métier carrément. Ah ben voilà, ça fait partie du métier, ça. Ou alors on n'a qu'à pas sortir. Ну, кто сейчас догадается? Вот просто поставьте на паузу, вот его последняя фраза, что он сказал. Давайте еще раз, а потом я вам скажу. Ah ben voilà, ça fait partie du métier, ça. Ou alors on n'a qu'à pas sortir. Ou alors, on n'a qu'à pas sortir. Вот как пишется эта фраза. Что же она означает? Ou alors, on n'a qu'à pas sortir. Или же, все, что нам остается, это просто не выходить из дома. Вот что означает эта фраза. Как она строится? Есть такое выражение avoir, а и глагол. И оно переводится как «приходится», «придется что-то сделать». Но чаще всего его употребляют либо в отрицании, либо с выражением «ne que», которое переводится «только лишь». Например, мы говорим «tu n'as pas à t'inquiéter». Тебе не стоит переживать. Видите, вот avoir «à» и глагол, то есть тебе не нужно переживать. Да? Или «tu n'as pas à pleurer». Тебе не стоит плакать. Да? Вы можете сказать «il ne faut pas que tu pleures». Вы можете так сделать, да? Или «tu ne dois pas pleurer», ты не должна плакать, да? А тебе не стоит плакать, вот это вот нюанс, да? Как мы говорим, не стоит плакать. «Tu n'as pas à pleurer». И, как я уже сказала, эта конструкция avoir à плюс инфинитив употребляется с конструкцией «ne que» вместе, и вот вам живой пример. Ou alors, on n'a qu'à pas sortir. Или же нам только и остается, что не выходить. Если что, по этой конструкции был отдельный видеоурок, постараюсь не забыть оставить ссылку в описании, можете посмотреть, там много примеров. Вот на этом наш разбор как бы закончился. Не знаю, насколько вам было легко или сложно. Мне, если честно, было очень интересно с ним работать, потому что я очень люблю Луи де Фюнеса. К сожалению, не так много интервью с его участием есть в открытом доступе. Но мне было очень интересно его послушать, хотя мне было нелегко. Я понимала общий смысл того, что он говорит, но когда нужно было уже делать транскрипцию, тут я себя ловила на том, что я не слышу каких-то слов. То есть общий смысл понятен, а каких-то слов я услышать не могла. Вот. Ну, с этим отрывком более-менее, надеюсь, справилась, и вы вместе со мной. Давайте еще раз его переслушаем, а потом уже по лексике пройдемся, как всегда. Поехали. Que vous pouvez vous promener maintenant dans la rue, aller au magasin, où que ce soit, facilement. Non. Si vous le faites, est-ce que les gens vous parlent, bien sûr? Oui, mais c'est toujours très très gentil. J'ai jamais eu... Je sais, une fois, il y a un bonhomme qui... Ah ben dis donc. Et elle m'a dit, dis donc, toi, t'es mieux comme ça qu'à l'écran, parce qu'à l'écran, t'es drôlement tarte, une chose comme ça. Il y a longtemps, mais enfin, ça fait plaisir. Ça ne vous gêne pas que les C'était gens non, mais ça m'empêche de voir les vitrines, ça m'empêche d'aller au magasin, ça m'empêche d'acheter des choses, et je le faisais, j'adorais ça. Aller me balader toute la journée, j'allais par exemple pas à l'hôtel de ville, je fouillais toute la journée, je revenais à pied rue de Monceau, ça fait des kilométrages. Ça maintenant je le ferai plus. Je me demande. Et c'est plutôt là-dedans. Je me disais, il y a des gens qui sont là, je vais pouvoir regarder. C'est là-dedans qu'il tourne le cinéma. Parce que Bourvil se promenait, et bien peu de gens le connaissaient. Michel Morgan se promène, elle me dit, moi je me rends invisible. Et si vous pensez qu'on ne vous voit pas plus, c'est drôle, les gens ne vous voient pas non plus. On est invisible, on devient vraiment invisible.
Est-ce que vous tentez de fuir quand ça arrive, quand les gens vous reconnaissent? Je prends des rues, ça dépend comment moi je n'admets pas, parce que j'ai vu des acteurs mal répondre souvent, quelques fois dans ma vie, un ou deux, mal répondre à des gens qui viennent leur dire gentillesse, leur demander un autographe, une violence, une grossièreté, et j'ai horreur de ça. Mais il y a des jours où on n'est pas disposé. Eh bien ce jour-là, je reste chez moi. Vous ne sortez pas? Non, je reste chez moi. Et ou alors je prends une petite rue, je fiche le camp, mais je ne suis jamais incorrect. Ou alors on change de métier carrément. Ah ben voilà, ça fait partie du métier, ça. Ou alors on n'a qu'à pas sortir. Ну что ж, прослушав второй раз, надеюсь, вам стало уже все более-менее понятно. Давайте пару слов еще раз о лексике. Выражение «où que ce soit» означает «куда бы то ни было», либо «где бы то ни было». Vous pouvez aller où que ce soit facilement. Вы можете идти куда бы то ни было с легкостью. Дальше слово «une tarte», помимо того, что это пирог, также у него есть значение, хотя мне кажется оно устарелое, как причудливый, неповоротливый, глупый, вот что-то в этом роде. Gêner – это смущать, empêcher de faire quelque chose – мешать что-то делать. Tu m'empêches de dormir, ты мешаешь мне спать. Tu me gênes – ты меня смущаешь. Глагол fouiller означает копаться, рыться в вещах, и fouiller dans la rue – это как бы сновать по улицам. Fouiller toute la journée, он сказал. Je fouillais toute la journée, я весь день ходил по улицам, гулял, да. Дальше, tenter de faire quelque chose, пытаться что-то сделать, это синоним глагола essayer. Глагол reconnaître, признавать что-то, reconnaître quelque chose, либо reconnaître quelqu'un, узнавать кого-то. Rendre плюс аджектив означает делать каким-то. Tu me rends triste, ты меня делаешь грустным. Кстати, на тему глагола rendre есть целых 2 видеоурока, если что, вы их можете легко найти. Так, еще из выражений было хорошее avoir horreur de quelque chose. J'ai horreur des insectes, как я вам сказала. Я терпеть не могу насекомых, ну, боюсь их, да. On n'est pas disposé, мы не в духе. Je ne suis pas disposé aujourd'hui. Я сегодня не в духе, не хочу сегодня разговаривать. Можно так сказать по-русски. Ficher le camp, проваливать. Так говорят иногда животным. Allez, fiche le camp, давай. Вали, проваливай. Если что, это не вульгарное выражение. Вы знаете, что во французском можно заменить, сказать fous le camp, это будет чуть-чуть более грубо. Ну или dégage, как синоним, да, тоже проваливай. Ну, changer de métier, сменить профессию. Наверное, вам это уже должно быть знакомо. Ça fait partie du métier, это является частью профессии. Ça fait partie de ma vie, это является частью моей жизни. Ну и последнее выражение с avoir а плюс инфинитив, приходится что-то делать. Очень сложно перевести на русский, лучше просто много примеров пересчитать и почувствовать это выражение. Tu n'as qu'à rester à la maison, тебе только и стоит, что остаться дома. Все, что остается тебе, так это остаться дома. Vous n'avez pas à vous inquiéter, вам не стоит переживать. Как я уже сказала, на это выражение, которое очень сложно для понимания для нашей логики, есть отдельный видеоурок, так что посмотрите его, там очень много примеров. На этом все. Вроде я ничего не забыла. Как всегда, спонсоры канала, вы получите текст транскрипции этого отрывка с вынесенной лексикой. Если кто-то из вас хочет стать спонсором канала, поддержать канал и заодно получить какие-то маленькие задания, плюшки от меня в закрытом сообществе, можете нажать на кнопку спонсорства. Как я уже сказала, кто хотел бы поучаствовать во втором потоке моего курса по фильмам, вы можете оставить свои данные, заявку через ссылку, которая указана внизу. Ознакомиться с самим курсом, если вы о нем ничего не знаете, вы можете через мой сайт, ссылка тоже будет указана внизу, ну, чтобы понимать, подходит вам этот курс или нет вашему уровню и вообще вашему интересу. Ну и как всегда, подписывайтесь на мои социальные сети, призываю вас, мой Telegram и мой Instagram. Ну и на YouTube, если вы не подписаны, нажмите на колокольчик и на подписаться, так вы не будете пропускать новые видео, которые будут выходить уже после праздников. Праздники практически закончились, надеюсь, будут выходить в своем привычном режиме. Большое вам спасибо за внимание, с прошедшими вас праздниками, пусть 2022 год будет для вас удачный. И до новых встреч на моем канале. Merci beaucoup. À la prochaine. Au revoir.